вообще самым счастливым. О, 2 аирдропа возле военных. О, уж. Кто-то едет. Они за домом, где мы лутались. Слышишь? Окей, давай займем. Они на нас едут. У меня все плохо, ребят, у меня нет хп. Я думал, сейчас их взорву. Ребят, я к вам. Выбил одного. А где они? Они здесь, под ЛГ. Это которые приехали к вам? Да, да, да. Они вдвоем передо мной, вижу обоих. Ребят, заходят. Смотрю прямо на них, они меня не видят. Куда заходит? За синим домом. Я не стал стрелять, потому что их двое. Сейчас я их в спину обхожу, красиво. Видел, красиво. видел. Фус, они на севере от нас. Ой, Один еще на 240. вырубил. Граната. Ой, хорошо залетела. Эки сзади, возле синей будки челик еще есть. Сиди. Убил, у синей будки убил. Русь, раз нас рашит. А вы что, оба... Нет. Сюда еще едут. Что за жесть? Они в доме? Нет. No fucking way. Отойди! Граната! Ребят, заходят. Слышу, по первому этажу таскают. Я на балконе, может меня поднимете? Русь. Зашли дверь. Смотри дверь, я хилюсь, смотри дверь. Блять! Там еще один пидор. Слушайте, вот это жесть. Блять. Вот это замес.